Я член партии регионов, идиот бывший. Дяд. покинул ряды этой партии из-за того, что идиот, Меня эта партия чуть-чуть не засадила в тюрьму. Может, партийный руководитель идиот, партийные ячейки. Идиот, хотел сделать так чтобы я был во всем виновен, А Получилось в том, что он набрал на себя это кредитов да, и да, захотел, чтобы я их платил. Да, оставил документы на хранение у меня. Mm -hmm. да, а я в это время был на строительном заводе. Да, и это, тут да, когда я ему отдал эти документы, через какое-то время мне звонок с милиции Совросского рода вас так и так если не придете к уголовной ответственности, хорошо? Ладно. Да, я и явился. Да, В конечном результате он написал на меня заявление, якобы я аферист и все остальное. Да, что, что получилось дальше? С моей стороны был свидетель и да, да, алиби было доказано. Да, то. В конечном итоге он не явился на учную ставку. Да, ты участковый Суровский РОД ответил, я говорю, если с его стороны будут противоправные действия, против него возбуждается уголовное дело. Все. Да, ну скажу еще одно, что сама руководительница партии ответила, что ты приползешь на коленях и будешь умолять, просить прощения, я, чтобы мы тебя вернули в партию. Я говорю, вот, вот так красный могу рассказать. Но криминальную справу против вас закрыли? Да. Закрыли? Закрыли. То есть правоохранительная милиция стала на вашу сторону? Да, получается, что да. А вы можете назвать прозвище этой человеку, которая хотела вас, как вы говорите, представить? Я его не помню. По... Ты знаешь, что участковцы вам сказали. Нет, нет, нет. Кто документы на вас оформил? Нет, он набрал на себя... А, он набрал? на себя, а... А как это возможно? Набрать на себя, а переоформити на вас. Как это возможно? Он-то, получается, взял на себя эти кредиты, оставлял у меня на хранение документы, чтобы мать не знала про его кредиты. Ну, а вы да. при чем? Ну, кредиты да. оформили на его имя, а не на вас? Да, на іву. Так а яке відношення? Ну і що, що були у вас на Ну, хотів, хотів мене поставити таким образом. Як із... ну із... хтось із... оформив кредити на себе, але документи десь зберігає в іншому місці. Як можна підставити? Ну вас? от не знаю, ну от у них отак от, от можливо. Так в чому б вас звинувачували? То, ну мене то, то, мені в тому, що я аферист і все остальне. В чому аферізм заключався ваше? Ну, Ну, что я у него, да, то, короче, что я ему да, остался деньги должен, короче, я отдал, у него деньги, хотя никакие... А деньги, как прозвучит в парке Риме у как его прозвучит? Его? Таратухин Дар... Александр Владимирович. Бин очолю районную организацию партийную? руководитель партийной ячейки, 33-й партийной ячейки. 33-я партійна ячейка міста Херсона? Суворовського району. Суворовський район. І ні, це тільки можна сказати. І завдяки тому, що правоохоронці втрутилися, вони розібралися, да? Да, так? Ну і не допомогли. У нього два друга в Суворовському проведе працюють. Ну, а вам не дивна ситуація? Якщо у нього друзі в Суворовському проведе, то як вони ну, так, то, стали да. на вашу сторону? Доволі дивно. Ну кате, тому що другий чоловік і його друзі не далі вісти. Ага, вам пощастило із слідчим, так? Так, дуже приємно, що є такі слідчі, які стають на сторону простої людини. Тобто ви захотіли зробити таку заяву щодо того, що там непорядні люди? Так. І тому ви вийшли з цієї партії, ви сказали, так? Так, так, так. Зрозуміло. Так, те, та, що я, я тепер все там проти цього всього. І ви захотіли розказати це все для чого? Що, що, що ви хочете цим? Звернутися до українців може, чи ви хочете? Ну пусть всі знають. Хай всі знають, так. Этом. Дякую. Такі є, люди партію, Ясно. Дякую.